Глаза ясные, как синее небо. Знак контрактора. Того, кому повелитель духов ветра дал силу всех своих ветров. Печать ветра.走り出す感情暗闇をかける記憶が鍵を外したレストビーこのまま運命は水のように一人で動き始める憎しみЦуи Линг. Я не была рождена, чтобы быть съеденной демоном. Ягами? Ягами! Вы куда? Держи его! Цуи Линг. Эпизод 18. Ролевая игра Токио. Рен! А теперь куда? В магазин? Караоке? Или, может, ко мне домой? Просто шучу. Что, Канон бесстыжая, да? Сузухара, мне трудно так ходить. Держись подальше от Рена! Что ты делаешь? Рен, забудь про эту девку и пойдем поиграем на игровых автоматах. Кого ты назвал девкой? Если так, то ты горилла, сбежавшая из зоопарка. Кого ты назвала гориллой? Успокойтесь. Давайте жить дружно. Я искал тебя, Сузухара. Ты обещала сходить со мной сегодня в караоке. Я точно помню, что послала тебя к черту, Такамацу. Называй меня Такаси, а я буду называть тебя Канон. О, значит, он пригласил тебя на свидание. Не беспокойся о нас. Иди. Ай, больно! Серизава, ты в порядке? Значит так, я не собираюсь идти с тобой. Мне начинает надоедать, что ты за мной таскаешься. Какая упрямая. Девчонки вроде тебя боятся признать, что любят. Поэтому и такое грубое отношение, да? Понимаю, Канон. Эй, отвали! Прекрати. Такамацу, да? Тебе не кажется, что ты раздражаешь Сузухару? Рен! Ты кто такой? Не мне о себе только из-за того, что красавчик. Не пари чушь! Рен не только классно выглядит. Он умный и сильный. Так что не смей оскорблять его. Вы... Первый раз наши мнения совпали, тупая горилла. Ага. Первый раз ты сказала что-то дельное, дурочка. А ну замолкни, тварь!
поступил так ради канона. Эй, ты, лучше не приставай к девушкам. Ну, погодите. Брат, я расскажу об этом брату. Он надерет вам задницы. У моего брата есть суперсила. Суперсила? Ты серьезно? Смейтесь, смейтесь. Скоро узнаете, насколько он силен. Рен, идем. Да, да. Даже если будете молить о пощаде, я вас не прощу. С тех пор, как Уцуми поймали, теннисный клуб может спать спокойно. Отличная работа, Нанасе. Спасибо. Все, что осталось выяснить, как Уцуми стал таким, и дело закрыто. Юкари, ты и правда собираешься помочь лейтенанту Тачибане в ее расследовании? Ага. А что в этом такого, Аяно? Ты выглядишь расстроенной. Я в шоке. Разве ты не боишься? Магия, проклятие. Ты же знаешь, что эти люди обладают сверхъестественной силой. Аяно, но ведь и ты обладаешь сверхъестественной силой. Да, ты права. Аяно, у меня есть сила, способная моментально забрать чужую жизнь. Неудивительно, что люди боятся меня. Так что вы не обязаны вмешиваться во все это из-за меня. Пусть мы выросли вместе. Разве мы не друзья? Я очень люблю тебя, Аяно. У тебя потрясающая воля. Ты отлично сдерживаешь свою силу. И используешь ее всем во благо. Аяно, ты отличаешься от таких, как Уцуми. Мы верим в тебя, Аяно. Да, сравнивать вас нелепо. Но... Я хочу помочь тебе, Аяно. Ведь мы же друзья. Верно? Если что, обращайся ко мне в любое время. Аяно. У меня отличные друзья. Правда, правда. Подожди. Ха-ха. Есть проблемы? Давай решим их в битве. Я больше не потерплю издевательств. Чудесная, светящаяся звездная вспышка. Это не спиритизм, не даосизм и не черная магия. Кто же ты на самом деле? Девочка-волшебница Си? А ты не знаешь? Звездная принцесса, готовая вспыхнуть! Чудесная Си! Какие странные маги обитают в Японии? Эй! Что ты тут делаешь, Катрин? Мико, принцесса Каннаги? То есть, это ты стоишь за всеми беспорядками? Как грубо! Если будешь мне мешать, я арестую тебя за противодействие при исполнении. При исполнении? Меня наняла лейтенант Тачибана. Я теперь сотрудник особого отдела полиции. Что ты сказала? Зло этой страны будет сметено силой правосудия Макдональдов. Благодаря этому я официально могу действовать в Японии. Лейтенант Тачибана, хоть у вас в особом отделе и нехватка сотрудников, но нельзя же быть столь безрассудной. Эй! Вы будете сражаться с Си, да? Не игнорируйте меня! Метатрон! Значит, вы тоже игроки? А ты, значит, та самая девчонка, что устроила тут переполох? Объясни-ка, как тебе досталась такая сила? Как? А разве вы не получили свою силу в Пандемониуме? Пандемониум?
Редко увидишь 3 девушек-игроков в одном месте и в одно время. И все же, одной героини Си достаточно. Стреляющая звезда вечной любви. В атаку! Не может быть. Си сдается. Ты о чем? Не верю, что она настоящий маг. Она что-то сказала про пандемониум. Да? Да. Я задержала эту девушку. Нет, все было чики-пики. Казума? Да. Немедленно возвращаюсь. Что с Казумой? Я не обязана говорить тебе. Что ты сказала? У меня еще есть дела, так что прощай. Удачи! Эй, погоди! Катрин! Кирика, Не называй меня Кирика. Наконец-то я тебя нашла. Что случилось? Ты где? самому интересно. Не расслабляйся. Из-за тебя подозреваемому удалось бежать. Понятно. Ладно, хватит об этом. Увидимся в усадьбе Канаги. Попрошу еще помощи Аяну. Да? Пожалуйста. Что вообще происходит? Рен, ты был бесподобен. Изучал боевые искусства? Нет. Я был просто... Такова сила любви. Вы пойдете с нами. Вперед! Я не дам вам уйти. Поздно извиняться. Теперь брат вас накажет. А, это ты. Значит, ты и правда сказал старшему брату? Блин, что за тягомотина? Канон проголодалась. Что ты сказал? Хватит, Такаши, предоставь это мне. Давай, брат. Покажи им свою суперсилу, брат. Положись на меня. Вы еще пожалеете о содеянном, когда отойдете в мир, иной, засранцы. О, нет. Он и правда? Это она! Огненная пуля Киоси! Спали их дотла! Покажи нам свой потрясающий удар. Положитесь на меня. Получайте, моя смертоносная огненная пуля! Ты? О чем ты вообще думаешь? Ты не только используешь магию на виду у всех, ты еще и нападаешь на мирных жителей. И ты еще смеешь называть себя магом? А? Что еще за маг? Ты, значит, тоже игрок? Тогда все еще проще. Сдавайся и добавь мне очки. Крыло Феникса! Что за... Слабо! Думаешь, что так ты сможешь одолеть меня, мастера огня? Это демон. Он не осознает, что в него вселился демон. И ему кажется, что он получил силу. Брат! Он остановил твое крыло Феникса!
Ну, возможно, он игрок продвинутого класса, как и я. А этот Визалиус говорил, что я единственный мастер огня в продвинутом классе. Обмануть меня пытался. Визалиус. Вот значит, кто виноват в том, что в него вселился демон. Одного мастера огня вполне достаточно, и им буду я. Получай сильнейший из моих атак. Огненный вихрь! Огонь очищения! Что за... Напугать пытаешься? Тогда получай! Огненный вихрь! А? Я не в игре? Ну тогда огненная пуля! Блин! Давай! Ну давай же! Бесполезно. Я сжег твою силу вместе с демоном, вселившимся в тебя. Игра окончена. Вернись к реальности. Эй, вы! Не бросайте меня! Не убивай меня! Рен! Рен! Рен, Что ты сделал? Ну... Рен! Круто! Круто! Ты крут, Рен! Именно таким я тебя и представлял! ты такой крутой! Я люблю тебя, Рен! Понял, понял. Успокойтесь. Скажи-ка, где ты получил такую силу? Пандемониум? Сайт в интернете. Я случайно нашла его, когда лазила по сети. Там ничего не было. Только экран вдруг стал белым и отрубился. Когда я очнулась, то уже имела эту силу. Думаю, что сайт создан для ритуала призывания демонов. Заключается сделка с душой, хотя жертва об этом не знает. Значит, по контракту ты скачал зашифрованные данные Йома из сети. И что это за сайт? Пандемониум. Я не знаю. Я нашел его, а потом меня разъединило, пока я спал. И мне не удалось снова найти его, сколько я не пытался. Нельзя отыскать Пандемониум второй раз. Все так говорят. Все? Есть форум, где игроки обмениваются информацией. Они обсуждают свою силу и назначают бои. Что за бои? Когда игроки сражаются, они могут получить очки, собирая которые можно перейти на следующий уровень. После чего они получают сообщение от Пандемониума. Достигнув некоторого уровня, можно перейти в продвинутый класс. Тогда, когда получишь приглашение от Пандемониума. Это значит, что ты уже посетил Пандемониум? Да, я действовал по указаниям и ходил кругами. Следующее, что я помню, дворец с вывеской Пандемониум. Чего? Тебе не почудилось? Серьезно? Там я получил силу продвинутого класса от некоего Визалиуса. Добро пожаловать в Пандемониум. Избранный. Твоя сила достигла необходимого уровня для дальнейшего развития. Хочешь сменить класс? Город был где-то далеко внизу, как будто я находился на облаках. Может, это был дирижабль? Не похоже, чтобы я двигался. Более того, рядом с дворцом стояли две гигантские башни. Две башни? Дворец будто бы висел между двух башен. Что? Не бывает зданий с такими башнями наверху.
лейтенант Тачибана. Аяно, меня встречаешь? Что случилось с Казумой? Поговорим внутри. Тут ничего нет. Дурак. Очевидно, что он скрыт магией. Иначе бы тут толпились куча игроков, просящих изменить им класс. Это верно. Что будешь делать, Рен? Мой брат бы сказал, скрыто ли тут что-нибудь, если бы был здесь. Твой брат первоклассный маг? Да, Рен? Значит, придем в другой раз. Да-да. Я проголодалась. Пошли поедим, Рен. Рен? Не знаю, сработает ли это, но если он скрыт с помощью искривления пространства, все, что мне надо, сжечь пространство вокруг. Рен, что это было? Все ясно. Уходим отсюда. Ого! Тебе не кажется, что стучаться таким образом невежливо, молодой человек? Рен? Рен! Эй, Рен! Куда ты подевался? Что все это значит? Рен, ты куда исчез? Откуда я знаю? Рен, отзовись! Рен! Релиз подготовлен командой RG Animax при поддержке anifilm.tv. Перевод и редакция Фай. Роли озвучили Моса и Константин. Тайминг Doom 13. Работа со звуком Demon of Moon. Озвучено в 2014 году для бесплатного ознакомительного просмотра, не для продажи. До новых встреч! Распространение демонов через интернет? Чья это была замечательная идея? Все будет хорошо. Мы обязательно спасем Рена. Ведь с нами его брат, сильнейший маг. Это Пандемониум? Значит, ты и Визалиус? В следующей серии Печати Ветра. Пандемониум. Не будь таким высокомерным.